что, витание, витание, вельмишановному панству. Сегодня сделаем такой невеликий видео, может быть, концепт экскурсии в машинном отделении. Сейчас мы разом с вельмишановным паном, друг, старшим механиком, пойдем в наше машинное отделение и узнаем, как все там працює. Ну что, друзья, приглашаю вас на экскурсию в машинное отделение. Пойдемте, покажу все, что есть и расскажу, как это работает. Пойдемте, пан капитан. Так, у нас эта комната называется стерингия, або рулевая комната. То есть, тут находится, что это такая за штука? Что такая за штука? Это штука, которая рулит. Это рулевая машина у нас полностью. Вся ага. в сборе, вся в этом, все работает, все классно, все, все это. Здесь у нас показывают градусы, куда у нас. Рулевое перо смотрит. Здесь градация. Здесь у нас есть аварийная связь с мостом. То -то, а у нас же э, на местку находится штурвал. Да. Типа, а то, то вы сверху, типа чик-чик рулит. Да, ну сюда и... приходит коммуникация, поэтому и здесь уже выбирает машина. Вы рулите там. Здесь она транслируется и переводит рулевое положение. Можно перевести в аварийное. Переводишь этот рычажок и рулишь отсюда. Здесь есть два соленоидных клапана. Здесь портсайд, сайт дублируется с мостиком. Вы говорите нам команды, мы рулим куда вам надо. Право, лево, хоть куда. Вот. Это если на аварийном. Ну а если не на аварийном, то вы задаете команду, и здесь, соответственно, все рулится, все по-нормальному. Зробивши пару кроков румпельным отделением и повернувши налево, Ми потрапляємо в невеликий склад з запчастинами. Це складське приміщення е, і слугує в нас механікам, скажімо так, складом для їхніх всяких подобаєк. Тут в нас деякі, знаєте, запчастини, е, хімія, шланги і купа-купа. Ну, а найважливіша річ, яка допомагає тримати. Все машинне відділення у бездоганій чистоті це ганчірки. Спешал <рив> децептішузи. <рив> <рив> мастер старший механик, расскажите, будь ласочка, что у нас берегается в этой чудовой емкости? Мастер, что тут сказать? Тут находится остатки жизнедеятельности всего парохода. Ого. Здесь находится склад, так сказать, фекалия. Иначе сказать, фекальная сива установка. Когда мы находимся в порту, все идет сюда. Ну и когда они в порту тоже проходят через нее и выкидывается все, откатывается за борт. Но уже отсипарированная и чистая. А, так то мы додаем какую-то химию, чтобы ну, она... Естественно, конечно. Мы она... используем специальную химию, чтобы бактерии, чтобы все это перерабатывалось и было чистенькое. Выходила за борт. Выходила за... борт. Але в порту мы не выбрасываем. В порту мы не выбрасываем. В порту мы стоим, мы находим, используем специальный, у нас есть специальный сиваш танк, мы переводим клапана и обходы уходят туда специальный mm -hmm. танк потому что нельзя около причала это делать можно делать только за 12 мильной зоны колы в море мы едем открываем и... клапана, вот эти переводим и все у нас идет забор чудово так а расскажите будь ласка нам за оце от и чем керует ця панель это панель управления котлом котел у нас служит на подогрев воды, чтобы экипаж мылся горяченькой водой. На подогрев топлива, на подогрев главного двигателя. То есть все, что касается подогрева, у нас служит котел. Он подогревает топливо, сепараторы, все подогреватели, горячую воду и все тому подобное. Это у нас за это отвечает котел. Вин электричный, электрока. Он электрический, он у нас термоойл. Он у нас не водяной, он у нас на термальном масле. Очень удобная штука, хорошая, никаких проблем с ней никогда нет. Очень хорошая вещь. Но он комбинирован. У нас, когда мы находимся в рейсе, работает главный двигатель. У нас есть еще утиль котел. То есть у нас греется не с помощью дизеля. Вот сейчас, как он работает, он использует дизельное топливо. Но когда мы работаем на ходу, у нас за счет отработанных газов главного двигателя они используются до подогревания термального масла. И тем самым у нас экономия идет. Ну вот как-то так. Разумело. нашого машинного відділення, а саме головного двигуна. От Бачимо такого красення пофарбованого. І от що ви можете про нього нам розказати? Типу, Що це за штуки зверху? Мастер, ну Це у нас серце нашого парохода, Це головний двигатель. Главный двигатель у нас здесь представлен 8-циліндровий дигатель, рядний, по Очень хороший четырехтатный двигатель, надежный. Он на обороте, работает на 500 оборотов. Имеет шарф-генератор, который, когда на ходу мы вырабатываем энергию не с помощью дизелей, а с помощью главного двигателя. У нас есть шарф. Мы переходим на него и получается тоже очень хорошо. А, какая палубу биндористовывая? Какой бензин? Какой бензин? Здесь используется мазута и поста 80 -е. у Сулькур. Сейчас по новой конвенции надо использовать Сулькур, чтобы не было более 0,5%. Ну, есть специальная Сека Ария, где можно использовать только, я не помню, по-моему, 0,1%. Но сейчас на в данный момент используем низкосернистое топливо с содержанием серы 0,49%. Ну вот Паливо змістя сітки всього нашого 0,5%. п'ять Тобто ми повністю відповідаємо конвейстенгело. Для забезпечення електроенергії суднових систем. А саме побутового освітлення, насосів, навігаційного обладнання і такого іншого, на судді в нас встановлені два стандартні дизель-генератори, кожен потужністю 350 кВт і один аварійний на 300 кВт. Так, я бачу, тут у нас в кутку причаїлися три такі штуки. от Розкажіть нам будь ласка, що це таке? А я тут посиджу. Мастер, это у нас сепаратори. Они чистят топливо. Вот этот вот у нас топливный сепаратор, он чистит тяжелое топливо. Так. От тяжелой, от легких фракций, от всего очищает, чтобы у нас топливо было чистенькое. И чтобы мы нигде не встали колом. Это для мазута, да, для все, мазут. все правильно. А. Этот чистит мазуту. Сепарирует постоянно, каждый часик. Он у нас работает и не останавливается. Наша бедолага-трудяга. Всегда работает. Этот а, сепаратор 2. у нас чистит... Масло для главного двигателя. Чтобы главный двигатель фильтра тоже были всегда чистенькие, чтобы водичку отбивало, чтобы все отбивало. Чтобы тяжелые, легкие фракции, чтобы маслечко у нас тоже была чистенькие, чтобы были хорошие анализы. И чтобы главный у нас хорошо работал. Для оливы, окей, разумею. Вот это у нас накатывает. А цель для чего? Цель. Это тоже сепаратор тяжелого топлива. Это два тяжелого топлива, да, сепаратора. Они чистят топливо. Этот чистит масло. Так, а что вы показывали еще? Это, а, вот это вот это вот это сепаратор дизельного топлива, он у нас также чистит дизельное топливо, ну и накатывает у нас в расходные цистерны дизельное топливо. Все а, то, здраво, то, здраво. то же самое, чтобы все было чистенько, красиво и чтобы у нас всегда было дизельное топливо. Чудово, чудово, Но выглядая, тоже стильно. Да, это у нас терморегуляторы, которые регулируют, Температура масла, температура, ну это непосредственно идет на масло, он регулирует температуру масла, чтобы была правильная сепарация. И там два также идут на сепараторы тяжелого топлива, контроллеры. Они а вот... опять же подогреваются у нас с помощью нашего котла, термального масла. Они гоняются и а, греется так... топливо, да, это Я все благодаря понимаю. нашему котлу. Так, а что у нас находится тут, с другой стороны комнаты? Это у нас находится бустер юнит, станция, топливная станция на главный двигатель. Ага. Здесь у нас находятся соплай пампы, циркуляционные насосы, то есть это все идет у нас топливо, станция, топлива на главный двигатель. Здесь у нас находится вискозиметр. Он смотрит вязкость топлива и регулирует температуру подачи топлива. За счет контроллеров, которые стоят также здесь. Вот, это находится. Это автофильтр, который тоже через него проходит топливо, чистится, соответственно, и идет дальше на главный двигатель. То есть, если просто станция выдает палево на головный двигун. Естественно, да. Да, все, просто. Это все идет. То есть, ну, все... Потому что здесь находится и подогрев топлива, здесь он греется топливо, подается при определенной температуре, ага. при определенной вязкости, чтобы все шло на главный двигатель. Потому что если не будет определенной вязкости, у тебя может полететь топливная аппаратура и всему тому подобное. Видел, да? Это очень нехорошие последствия. Так, представляю вашу Вази механичную майстерню механики в они, скажем так щось майструют щось выготавливают для своих так сказать потреб вот и вот старший механик расскажет, что и тут роблять что мы здесь делаем мы здесь делаем абсолютно все что поломалось mm -hmm. что поломалось сюда приносим крутим вертим восстанавливаем ну все в общем ремонтируем здесь перебираем верхолим все здесь делается. Все ремонты. Все, все ремонты, ремонты да. Все делается здесь. Что в тебе есть тут забладнання? Да здесь в основном что есть? Ключи, инструменты всякие разные. Есть токарный станок, есть сервильный станок, сварочный аппарат. Есть все, что надо для ремонта. А на вещи нам стильки спаннере. Стирки гаечных ключей. плюс на 22. У нас что, столько народу, столько механики в працює в машинном отделении? Нет, их просто много прислали, вот они и лежат. Зайвыми не будут. Инструмент, не ее какой На 17 ключей у нас. На 17 нету. Самые ходовые. 17, 19, 24. А их самое мало. А 22 прям дохрена. Ну, они не особо ходовые, потому что те лежат все где-то по 5, как обычно. Где-то лежат. Скажімо так, інструментів тут вдосталь. Вистачає на ремонти будь-якого виду. От. Можна підточити, можна заточити щось, навіть вирізати. От. Для вирізання в нас є токарний станочок, правильно? Звісно. Хто в нас вміє працювати на токарному станку? Чіф. Секонд. Старший механік, другий механік, так? А що це така дрель така потужна? Оце, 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 оце таке сверло тут таке. Чому воно таке все велике? Так. Не оце, знаю. Ну і найголовніше має бути в майстерні кондиціонер. Бо дуже-дуже спекотно. От, не знаю, чи уявляєте ви, але мені вже тут швах. Я вже спотів. Прям жесть. От скільки в нас зараз тут градусів? Яка температура? Не знаю, 40 где-то. Ну от, бачите, 40 градусів цель, за Цельсієм. Ну це жесть. Як тут можна виживати, я не знаю. Нормально живемо дуже добре. Ну, бачите, якщо механікам подобається, тоді виживати тут можна. Я не знаю, що це за люди. Страшні. Так, тепер ми йдемо вниз. О, спустилися прямо, прямо біля серця нашого головного двигуна. Подивіться, який він красень, величезний. Це в нас... Головний двигун, І я так розумію, це доступ до його циліндрів тут, правильно? Ну это більше для коленчатого вала доступ. Лючки осмотра коленчатого вала, і... Портив. Тобто найбрудніша робота це відкриваєш і туди. Ну, по суті, так. Да. тут смотриш подшипники, все, смотриш, состояние. Добре, тоді, а як він смащується оливою, тобто якась там бастильна система є. Это вот масляный фильтр на главный а. двигатель. Дуплекс фильтр. Один, второй. У нас сейчас переведен на этот фильтр, работает этот. Если он шушут забивается, мы переводим на этот фильтр. Это, соответственно, достаем, чистим и делаем ему небольшой мейтинг. Вот, это система на главный двигатель. А, подвигай, а сколько у нас мастыла на борту по боты для дровна, для головного дрона? Сейчас кейки, в главном двигателе залито 8 половиной тысяч. половиной тысяч литров, да. Нормально. И мы маем маты еще вот сильки же, чтобы полностью заменить масло, правильно? Полностью заменить, конечно, да. Но обычно это не делается. Полная замена на главном двигателе Масло сепарируется, чистится и обычно только добавляется. Полной замены его, как правило, такого нету. Но если у тебя совсем плохие анализы или в драйдоке тебе надо что-то сделать, тогда идет полная замена масла. Маешь будто готовый. Но в основном это редкая тема. Что у нас такое? Это у нас масляный насос на главный двигатель. Но это а. стояночный насос. Когда главный двигатель не работает, у нас масляный насос вот этот работает. То есть перед запуском главного двигателя мы запускаем этот насос, и он гоняет масло. После того, как двигатель запустится, мы пере... Он автоматически отключается, потому что у нас работать начинает навесной насос на масляный, на главный двигатель. Он работает. А этот отключается и становится на стендбай, потому что в случае какой-нибудь поломки или еще чего-нибудь запускается опять же этот насос. Но на ходу... Используется другой, который приводится приводом главного двигателя. Да, я заразумею. Сей на ходу. Вот я Сей порт... да, да, это стояночный. А, И то он да. используется только перед запуском главного двигателя. Минут до 30. И это водяные насосы, низкой температуры, контура низкой температуры. Так. Это пресная вода гоняется в низкой температуры, То есть ну, до 40 градусов. А Охлаждается которого... она, вот они стоят в холодильнике. У нас здесь система. Бокс-кулеры. То есть у нас находится выгородка, и туда попадает забортная вода и охлаждает нашу LT и HT воду. Так. Окей. Ахулоджи, а они двигун. Да, это все для главного двигателя. Это у нас аварийное управление, пост аварийного управления главным двигателем. Так. В случае какой-то поломки мы идем, запускаем его отсюда. Открываем воздух, вот клапан у нас воздушный И управляем полностью главным отсюда Главным двигателем Летчат управления топливной рейкой Сейчас она Зажата в положении full ahead Ну собственно, чтобы тебе перейти на аварийное управление Тебе надо переключить Выключатель здесь Engine control Положение так. Положение 1 engine Is, ну и здесь будет порт управления отсюда. Сейчас стоит на удаленном управлении с контролрома. about harsh and difficult cargo operations on container ship Rotterdam Trader Короче у нас є тут прав для режима нитких робит щоб піднімати оці от циліндри. Для евакуації з нашого машинного відділення в нас є такий аварійний вихід. Подивіться, він веде прямо на палубу. Тобто можна сюди зайти і по цій драбинці піднятися наверх, на палубу. Що? Тут знаходиться в нас головний пульт Корривания нашим головным двигателем. Да, здесь и, в принципе <coughs> от, все машины виделиня. Все правильно. Здесь у нас находится пульт полностью управления машинным отделением. То есть отсюда мы запускаем главный двигатель. Вот у нас панель управления на главный запуск и все эти дела. Здесь у нас также есть на этой панели запускаем дизель генераторы, переходим на шафт генератор. Ну и собственно здесь мы управляем все. Сюда у нас приходит на пульт. Алармы, если какие-то случаются, какие-то неполадки, все высвечивается здесь. Здесь Safety System. Я звездок, Телефон с О, это а мне нравится. с тобой связываться. Когда мне скучно, я тебе звоню. А ты мне. Это да. Это нам с тобой связь. Ага. Вот. Журнал тут есть, да, в Конечно. Ты запомнишь журнал еще. Все, что бывает в машинами отбилении, за... Все здесь закрепляется, записывается здесь. Всі наші ходи, всі наші пуски, запуски і тому подібні всі операції, махінації. В машину у відділенні у вас є окремий кондиціонер, правильно? Да. Такий найкраще всього нам тут охолоджує приміщення. О, клас. До речі, саме тут, в Engine Control Room, найпрохолодніше, скажу я вам. Фу, клас. Так, а що в нас? за склад, скажем, склад в машину? Ну, у нас деле. здесь находятся всякие расходные материалы. Например, щетки, всякие клинеры, ВДшки и тому подобное. Еще здесь есть электрический стор. Ну, тоже всякие релюшки, автоматы, резетки, все, что касаемо электроники, тоже находится здесь. Ага, всякая электрическая штука. О, я вижу, да. это, и... Я возьму, окей? Ні, 50 рублей. 50? Ого! У мене тільки долари. В механіків є тут своя заправочна станція. Складається вона з чайнику. кавомашини, води, бачимо, каву вони п'ють тут не з кафе. Чашки, печиво, ну, все є, щоб щасливо нести вахту. Машинне відділення обладнано кількома вогнегасними системами. Тут є сплінкерна система, вуглекислотні установки, вогнегасники, пожежні шланги та водяні насоси для боротьби з займанням. Ці водяні насоси закачують воду прямо з моря і подають її через пожежні гідранти на шланги. Вогнегаслики тут як вуглекислотні для боротьби з займанням електрики, так і пінні. Для гасіння палаючого палива. Порошкові в нас слугують для гасіння предметного вогню і розташовані в майстерні. Ну що, це все, вельми, шановне панство. Це була екскурсія машинним відділенням. Сподіваюся, вам вона сподобалась. Якщо вам зайшов подібний контент, будь ласка, поставте лайк. А підпишіться на наступні відео. А, також знизу я отам от о, залишу посилання на канал, де я інколи стрімлю. А зараз всього вам найкращого, мирного неба над головою, щастя, кохання грошей і багато-багато добра. Бувайте! Breitner, Schauwiger, Staryk, Oltas And again, Sturm, hold on And how we are going, which one, which The gals is spitting with And сідає, капітан уже ледве, ледве живий, матроси шлепуються по сласті. Бей!